Влияет ли диета на заболевания почек? Диета, да, непосредственно влияет. Зачастую многие люди считают, что полноценное питание – это только мясные продукты, но наши домашние животные уже давно перешли от разряда хищников, их желудочно-кишечный тракт уже выглядит немного иначе, поэтому им нужен довольно сбалансированный рацион, в который входят также и углеводистые продукты, и жировые, и дополнительные добавки. Поэтому, да, рацион влияет.